в районе 14.00 личный состав областного ВД был по тревоге в связи с в целом обострением ситуации в соседних областях Донецкой и Луганской области. В настоящее время также приглашены сюда лица, которые заявили желание проходить службу в батальоне Днепр-1. Это батальон, специальный батальон патрульной службы, который создает, образует БОМВД Украины и Русской области в составе 500 человек. 42 человека уже отобрано и в настоящее время проходят подготовку при, ну я не буду говорить, в каком месте подходят подготовку. Сейчас, учитывая обстановку и праздники, чтобы не задерживать процесс формирования и комплектования этого батальона, приглашаются на люди, которые изъявили желание проходить службу в этом батальоне. У них порядка 200 человек. В ускоренном режиме сейчас принимаются у них документы, проводятся необходимые проверки с, такой, с задачей такой, чтобы буквально через день-два они приступили тоже к обучению и подготовке.